Привет! Вы на канале Страны мира. Продолжаем путешествие по азиатским странам. Отправимся в обитель мира, в Бруней. Бруней – государство-султанат в Юго-Восточной Азии, на северо-западном берегу острова Калимантан. Граничит с Малайзией, омывается Южно-Китайским морем. Численность населения – 445 тысяч человек. Столица – Бандар-Сери-Бегаван. Валюта – брунейский доллар. Курс – 43 рубля. Банкноты изготавливаются из пластика. Официальные языки – английский и малайский. С 8 января 2018 года россияне могут посещать Бруней без визы. Интересные факты. На улицах страны нельзя чихать. Если вы случайно чихнете, вам могут выписать солидный штраф. В Брунее нельзя носить одежду желтого цвета, чтобы не оскорбить султана. Жители страны освобождены от уплаты налогов, им предоставляется бесплатное медицинское обслуживание и образование, в том числе высшее. При рождении ребенка выплачивается $20 тысяч. Почти все жители страны имеют собственные автомобили. Общественный транспорт развит крайне слабо. К слову сказать, в личном автопарке султана от 5 до 7 тысяч роскошных авто. Количество разных моделей Lamborghini, Ferrari, Mercedes-Benz, Jaguar, Rolls-Royce, Bentley, Porsche и других известных марок исчисляется сотнями. В последний день Рамадана любой человек, в том числе и турист, может прийти во дворец султана и получить от него подарок и рукопожатие. 2 миллиарда 700 миллионов долларов – именно в такую сумму обошлось строительство отеля Empire. В нем из золота сделаны даже щетки для чистки туалета. Территория Брунея разделена надвое полосой земли, принадлежащей Малайзии. Независимость от Англии была обретена Брунеем лишь в 1984 году, а в 1964 он и вовсе едва не был включен в состав Малайзии. Роль личной охраны султана, а также наиболее важных объектов выполняют ветераны армии Великобритании. С 2014 года в Брунее вступили в силу законы шариата. Экономика Брунея почти на 90% обеспечивается нефтью и газом. В стране лишь 3 государственных праздника не связаны с религией. Одним из них является день рождения султана. В Брунее запрещено публично праздновать Рождество. Также в страну нельзя ввозить алкоголь. Достопримечательности. В Национальном музее проходят выставки культуры и обычаев истории страны, местного населения и нефтяного промысла Брунея. Среди экспонатов найдутся древние сокровища с утонувших у берегов кораблей, редкие керамические и стеклянные изделия, оружейный антиквариат, драгоценные экземпляры Корана. Жемчужинами музея по праву можно считать средневековую плеть с бриллиантами, древнейшие чаши Кашгул, искусно выполненную модель из перламутра гроба Господня в Иерусалиме, а также арабский сапог со вшитым компасом. Действующая резиденция султана находится в сказочно красивом дворце Истана-Нурул-Иман. Расположен он к югу от реки. Дворец по праву считается самым большим в мире. Его площадь равна 200 тысячам квадратных метров. Помещений в нем 1788 и 18 лифтов. Здание дворца используется и как место проживания султана с его семейством, так и место сбора правительства страны. В дополнение ко всему дворец используется для праздников и различных официальных мероприятий. Кампунг Аэр. Самая большая в Юго-Восточной Азии традиционная речная деревня. Именно тут проживает около 2/3 городского населения. Более того, еще век назад сам султан проживал в похожем домике на свае. Жители работают, ходят в магазины, учатся в школах. Улицы этой деревни – это речные каналы. Таман Мини, Пираян, Кампонг Пари. Это круглосуточный парк миниатюр. Все желающие могут в почти любое время осмотреть точные маленькие копии сооружений Брунея, деревень, исторических памятников, архитектурных достопримечательностей, парков, хозяйственных построек и различных учреждений. Все они находятся под открытым небом. The Empire Hotel and Country Club. Это лучший отель страны.
и место, где любой турист может почувствовать себя султаном. Он имеет огромную территорию, передвигаться по ней стоит на электромобиле, иначе можно не дойти до нужного места. В отеле есть роскошные бассейны, спорт и спа-центр, а также прекрасный пляж. Кроме всего перечисленного, в стране есть множество мечетей, природных парков и заповедников. Стабильность из Брунея утекает баррель за баррелем. Эксперты предрекают, что к 2035 году нефтяные запасы страны могут иссякнуть, и султанат в одночасье обанкротится. На этом все. Спасибо за просмотр. Всем пока.